Там, где всегда пахнет осенью, где светятся паутинки, в развилке ветвей над сонмом зеленых замшелых лиц. Деревенская девушка, сойдя с едва заметной тропинки, перед каменным алтарем долго лежала ниц. Она просила о молодом и богатом муже, чтобы наконец-то умер, перестав мучиться ее дед, о возвращении кольца, потерянного в грязной луже, а еще кое-где об обильной и вкусной еде. Просила о том, чтоб сестру муж отпустил к ней в гости, о том, чтобы паводок не смыл поле в этом году, чтобы лисенок, поселившийся под деревянным мостиком, перестал таскать птицу, рыбу и другую еду. С другой стороны, если этот лисенок вырастет у волшебного лиса и возьмет ее замуж в страну по ту сторону врат, то так уж и быть, пусть берет пока понемножку риса. Только вот кур все равно пусть не смеет брать, хотя, конечно, если он точно суженый и не станет смотреть на других похотливых дур, то так уж и быть. Обойдемся без мяса к ужину, лишь бы скорее вырос. Пускай забирает кур. Пока я глядел на нее, ее спина согнулась и похудела. Пальцы сделались птичьими, а волосы пепельные и грубы, а потом и вовсе растаяло в воздухе ее тело. Остались только зеленые лица, венчающие каменные столбы. И мне стало вдруг скучно, как становится скучно детям, глядящим на взрослую жизнь, что циклично проста, пуста. И я прошептал заклинание и отпустил на ветер рыжую шерстинку, вырванную из хвоста.